Всем привет, с вами Лоран, и перед началом видео я бы хотел, чтобы ты поставил лайк и подписался. Ведь твои лайки и подписки, как никто другой, мотивируют меня снимать дальше. Но мы поехали к самому видосику. Итак, тема нашего видео: как вывести редкую лавотеку, редкого трюга и редкую чехарду. Для того, чтобы вывести лавотеку, нам нужно два любых монстра, в составе которых есть элемент огня. Желательно трюг и лавотека. Дальше, для того, чтобы вывести редкого трюга, нам нужна зелынка и лавотека. Для того, чтобы вывести чехарду, нам нужен кангушка и нужна лавотека. И всем спасибо за просмотр, надеюсь, вам понравилось. Всем удачи, всем пока.